Питере организован двумя нью-йоркскими журналами, новым журналом и поэтическим журналом Interpoezia. The poetry reading was organized by two New York journals, The New Review and Interpoezia. Спасибо. Thank you very much. Наш вечер откроет замечательный поэт, русский поэт, рожденный в Казахстане. Бабет Хенжеев, но его не надо вам представлять. Минут 7-8, да? Да, да. Я прошу прощения, в этом зале нет микрофонов, поэтому, пожалуйста, тише и выключите свои мобильные телефоны. There is no any microphones here, so just switch off your cell phone. Вот это стихотворение посвящено Лене Игнатовой, близкому другу. Закроешь дверь? В тщетном поиске рифмы к Некрасову, в честной бедности дар свой меня, погляди в интернете Саврасова, не художника, просто коня. Мигом выйдет, война партизанская, талый снег, до родильницы стон, пожилая лошадка крестьянская, с черной гривой и жидким хвостом. А по Лиговке пьяные писари ходят, бродят, шатаясь, ложась, как на родине водятся истари, в придорожную мягкую грязь. И храпят по казармам рабочие, руки-крюки колтун в волосах, и пружинка скрипит в позолоченных, недешевых карманных часах. Леденец прохладительный за щеку. Что за шум? Не свергают ли власть? Заговорщика дворник с приказчиком волокут в полицейскую часть, то кричат ему «накося выкуси», то в лицо кулаками. Евреи из студентов, ах, сколько же дикости в нашем бедном, нашем темном народе, Андрей. До сих пор ли глухая кормилица, поутру повзрослев не в попад, твои школьницы носят в чернильницах ненадежный растительный яд. Не доспали, напутали сослепу. Холодей же имперский гранит, где сопливо спешит путешественник пылкий, хоть дорога и недалека. Столько раз избежавший юнацкой морилки и провилки, и даже сачка, сладко пахнет опять. И по прогнозу у туристов транзисторе, завтра с утра подморозит, а бабочка думает, грозы, наводнение или жара. Так и мы поумнели под старостью. Чего там? И усвоили суть ремесла сообщать о гармонии низким полетом, неуверенным взмахом крыла. Но простушка душа, дожидаясь впереди, обмирает. И этого не передать никому, никогда, ни на среднем, ни на ультракоротком уровне. Еще одно. Уеду в Рим, и в Риме буду жить. Какую-нибудь арку сторожить. Там много арок, все-таки не Дрезден. А в городе моем прозрачный хруст снежка. Дом бывший выстужен. И говорит, хозяева в отъезде, автоответчик, красным огоньком подмигивая. Рим, всеобщий дом, там девам глаз склоняется над книгой исхода. Молдаван, отец семье, болтается фиопом на скамье, Фаленту называя мамологией. Живущий там на кладбище живет. Ест твердый сыр, речную воду пьет, как древний тис шумит в священной роще. Уеду в Рим, и в Риме буду петь. Там оскудение времени терпеть не легче, но естественней, проще. Там воздух мрамор, лунные лучи густеют в католической ночи, как бы с небес любовная записка. А римлянин, не слушая меня, фырчит. Какая, Господи, херня,
Если жить, то разве в Сан-Франциско? David Lemon, New York-born poet, non-fiction writer and literary critic, the founder and series editor of the Best American Poet. Okay, thank you very much. I have a poem here that's in rhyme. It's called You're My Thrill. Do you know that song? There's a song called You're My Thrill. Okay. It's in two parts. You're my thrill, my joint, my shock, my magic pill. I dwell in that gaudy den of smoke and mirrors where, when you close my eyes, I take a trip to paradise, a casino where I always win. As long as I'm within the grip of the labyrinthine dream I'm in, I may never get wise, may never disbelieve these lies, yet I know I must get high. Admit it, you're one of us. You didn't miss the bus. You need to get drunk on wine or weed or stronger junk. Maybe you're addicted to kinky sex, bouncing your checks, blaming your ex, imitating Oedipus Rex. Or maybe you need a fix of speed, acid, ecstasy, sin, coke, angel dust, gin, or the white magic of heroin. You're my thrill. Where's my will? To you, therefore, I repeat the sweet, immortal words of Charles Baudelaire and declare, drink in hand, bidding you goodbye, you must get high. Very nice of you. Now this is a poem called Variations on a Theme. What of dread in live I? Do I not know what in dread of I live? I live in what of dread I do not know. I live in dread of I know not what I do. In dread of what I know, I do not live. Dare evil of wind to hat, okay, I do now. Know not of dread, I live in what I do. Enivrez-vous, il faut être ivre, toujours, tu es là. C'est l'unique question pour ne pas sentir l'olive fardeau de temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin? De poésie? Ou de vertu à votre guise? Mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marches d'une palais, sur l'herbe verte, d'un fossé, de la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent,
à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quel air il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront. Il est l'heure de s'enivrer. Connaître pas les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous. Enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie ou de vertu à votre guise. That was a French translation of one of my poems. Romulus and Remus. Look for Remus in the index of a book, and you are bound to get C. Romulus, which is perfectly logical, but makes me wonder about indexes or indices and why I prefer the former as the plural except in a financial context, and how an index to a book that may not exist may imply a whole biography, as my friend Paul Violi showed in his poem Index. My late friend Paul Violi, whom I still see in the street sometimes, walking along at an unhurried pace. So if I walk fast, I will catch up to him at the corner before the light turns green. Now I would like to read a, maybe I should read something of Vladimir Mayakovsky. Yeah. You know, Vladimir Mayakovsky, a very great Russian poet. You're not so sure. Well, okay. From The Cloud in Trousers by Vladimir Mayakovsky. Hey, gentlemen! You, who next to me are rank amateurs in the realms of sacrilege, mischief, and mayhem, have you laid eyes on the most terrifying thing in the world? My face, when I am totally calm, cool, and collected. I fear my ego isn't big enough for the rest of me, which is struggling to emerge as a full-born youth from a Madonna's womb. Hello? Who's there? Mama, Mama, your son is sick, magnificently so. Mama, his heart's on fire. Tell his sweet sisters, in all of Russia, there's nowhere he can take refuge. The words he spits out, the jokes he cracks, flee from his scorching mouth like naked women jumping out the windows of a burning brothel. The stink of burnt flesh is in the air. The fire brigade drives up and a shiny new red truck, the men with their helmets on, but no hobnailed jack boots here. Tell those guys to tread softly when a heart's on fire. Look, I'll show you what to do. I'll pump buckets of tears from my eyes. I'll save the one last survivor, the 13th apostle, who lives in my heart
and wants to leap to his freedom in vain. You can't leap out of your heart. From the crack of the lips on my smoldering face, the cinder of a kiss tries to escape. Mama, I can't sing in the chapel of my heart. The choir's on fire. Figurines the shape of letters and numbers rush out of my skull like kids bursting out of a schoolhouse in flames. And as the blaze spreads, I command you to moan into the centuries, if you will, my final intimate yell. I'm on fire. All of a sudden, the clouds rioted in the sky like workers on strike, and thunder came out of the nostrils of the heavens. The sky flinched, and even Bismarck had to stand down. Out of the clouds came an arm, a hand reaching for the cafe where I sat and wrote, and that hand was female, lovely, but explosive as a gun. Maria, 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 open up. It's cold out here and the streets are scary. No? Would you rather see me freeze? Whipped by the wind, stripped, my skull devoid of my teeth? Maria, look, I'm shivering, I'm shaking, and the rain is pelting the pavement, pelting all of us, beggars, junkies, winos, bums, like tears from the eyes of a drain pipe waterfall. And thus the rain licked our feet, all of us except for the fatzos stuffed with goose liver and with an apple in their mouths, riding in the back seats of expensive carriages. Maria, open up. The mob is breathing down my neck. Look, they're attacking my eyes with hat pins. I'm in. Maria, I want you to ignore whatever they say about me. I may have kissed 1,000 girls, but you're this madman's favorite, for I'll gladly admit I'm a madman, mad about you. Maria, I'd love it if you and I took off all our clothes and lie naked and shameless, or scared, if you prefer, in bed. Let me kiss you on the mouth. On this May day, come live with me in the April of my heart. Maria, poets write sonnets to the souls of their lovers. But I am every inch a man, and I want your body as much as a devout Christian beseeches the Lord to give us this day our daily bread. Maria, I confess, I'm afraid I'll forget your name, as a poet is afraid he'll forget le mot juste, which he has looked for all his life, the word born in a night to perish in a night, while the soul glowed in rays of light. Maria, I promise you, I will love your body as much as a wounded veteran loves his one remaining leg. No? Why no? But you say no. Damn. So once again, I'll have to carry my heart away as a dog nurses the paw that was crushed by a train.
Thank you very much. Lithuanian-born Russian-American poet. I don't have as loud a voice as David's, and I will try my best. And reading in two languages is always tricky. One audience that doesn't necessarily appreciate it. I'm a wandering Jew. I'm a wandering Jew, or rather, a Russian, Lithuanian, American Jew. Now I forget words not in one but three languages. My great-grandfather's five-story house still stands on Novardukho in old Vilnius. I grew up around the corner on Pilimor in a communal kitchen. My grandfather's grave is buried under the broken marble and beer can at the vandalized Jewish cemetery in Kaunas. Apparently, dead Jews can still be subjected to pogroms because the live ones from this part of the world are mostly gone. My first love, the half-Tartar wunderkind Kolya, must be building military planes someplace around Moscow, or teaching others at the Bauman Institute in spite of his youthful dreams to study history and art. First husband Slava, the broken-spirited jazz lover with graying temples, still puffs a cigarette despite a repaired heart a few blocks from where we used to live. In a 70s development southwest of Moscow Center. He listens to the same Coltrane records. Only his wife leaves for the kitchen after the first two beats, and our cat is gone. I'm a wandering Jew, a psychologist, a somewhat multilingual therapist, a poet. My hometown Vilnius must contain some traces of me making my way to school through Gothic courtyards, home of my old music teacher on Vasanavichus, or maybe to the biology department of the university where my father used to teach. Medieval corridors may have retained the smell of formalin he used to put the frogs to sleep with in his lab. The zoological museum with a gigantic whale jaw must be there, luminescent Brazilian butterflies still glowing in the dark. I'm a wandering Shalom Aleichem star. These stars light up on their journey from continent to continent, and then they get extinguished. But a thin light trajectory may smolder in the night sky for a while. Ode to New York. Now I will read another, I'm sorry, another poem. The Mermaid and the Fisherman. You are now married to the second wife, three sons and a grandchild, a brilliant scientist, mind still super sharp, irony with fangs, a tongue full of poison and usual. Fantasy running ahead of you. Life turned out fine for both of us, after all. You blame me for charming you. How is it possible to do in the virtual reality of the net? A mermaid and a fisherman who got away and swam to the shore. The mermaid acquired a pair of nice legs, if you remember, but lost her voice. A steep price for turning into a woman. But then she tired of walking the earth and secretly started growing her tail back at night and singing in a very low voice. The last poem in English. Should a poem be political? Is there a place for political poems today? Should a poem contain feelings? Should a poem have content? We have only now begun looking at content in poetry. Should language poetry have language in it? Should poetry be accessible? What is poetry for?
And if it's for something or other, is it poetry? Is a poem that has content and feelings modern? Is it cool or is it archaic? Should poetry be a linguistic crossword puzzle? Should it be conceptual or uber-conceptual? Is a poem a simulacrum or transubstantiation of the divine? Or is only a lousy poem a simulacrum? And then what should you do if you are seeking comfort and you are lonely and you need something beautiful and something to touch you or move you? A poem is not a laxative. And if you are sad, take a serotonin reuptake inhibitor. Ода Нью-Йорку. Этот город, куда не приехала я ребенком, но единственный, ставший мне дом. Июльская жара, превращающая мост в студию. Город мой не стерильный, не суразный и не покадушный. Воскресные мешки с мусором на тротуарах, ждущие утренние уборки. Местные жители в небрежно натянутых мятых майках и шортах с дырками. Красотки с ненамазанными бульками лицами, прогуливающие своих терьеров и пуделей. Толстый бородач в клетчатой рубашке, похожий на раннего амиша-переселенца на скутере. Твои обитатели – это смесь рас, полов и транснациональности. Молчаливые англосаксы, жестикулирующие латиносы, громко галдящие славяне, безумный трафик, водители лениво матерятся, но все же, как в Москве, не ездят по обочинам и тротуарам. Нью-Йорк, тебя, как человеческий зародыш, окружают соленые океанские воды, не сверкающие на июльском солнце лазурью, как Средиземное море. Баржа из Беттери-парка медленно переползает в Стейтен-Айленд. Туристы, полные пива, щелкают тетеньку с факелом, обещавшие приютить всех голодных и усталых, и тех, кто жаждет дышать свободно. Эллис-Айленд, где туберкулезные евреи, ирландцы и поляки изнывали в ожидании виз на сушу от бездушных бюрократов. Элегантные с белыми крыльями парусами яхты проплывают под конструктивистскими мостами. Вечером мой любимый Крайслер-билдинг превратится в бриллиантовую брошку в стиле арт-деко. На Вашингтон-сквере пианист будет играть Бетховена на выкачанном рояле. Пара скамейков под старыми деревьями будут слушать зарплаты. И все же кривые улочки, наверное, навечно отпечатались в подкорке, как импринт у лоренцовских гусят, бегущих за гусыней. В каждом новом городе ты ловишь себя на том, что ищешь напоминания об этом странном, северном, барочном, готическом, классическом, провинциальном, сонном и магическом городе. Чьи камни многократно были омыты кровью во время стольких мятежей и смерть правительства за один год, как, например, в 1918. Все, что эти перемены родило между собой, это то, что каждый раз новая перемена власти кончалась погромом. Убивали около сотни евреев, которых обвиняли в том, что кто-то стрелял из окошка, или новые власти обвиняли их в том, что они приветствовали старую власть. Спасибо. Георгий Тенев, Bulgarian poet, novelist, photographer, filmmaker, screenwriter, and playwright. Thank you so much. This one is not yet translated into Russian, so I'm only in English. It's called Letter to an Unknown Legal Comrade. I know my dear little unknown Soviet and Ukrainian comrade, I know, but please don't finish yet. Tell me again. Tell me how it happened once more. I know there are no longer birches, poplars, the city, houses, Lenin Street, the school. But my dear little Soviet comrade, I still keep your address. I write you letters that never arrive, just so you know that I'm eternally grateful to your father.
and to all those fathers who, despite the efforts of the control system, managed to blow the reactor sky high. To blow me sky high. My brothers, may it be strongest for that blessed right hand of yours with the valiant reactor 4. You lit up a star. April 9, 1986. The whole world already knows everything. Only we remain in the dark. Malaysia returns shipments of milk imported from Poland. Sparks and telegrams fly between capital cities around the world. Moscow finally grudgingly confesses. Kiev is in mourning, albeit unofficially. But Sofia stays silent. The spring unfolds panic-free. But I don't care. I'm radiating rays. I'm lit up. Glittering nucleotides bursting from my body in all directions. The water tastes unbelievably bitter in my mouth. The stinging air envelops my hands. All the hairs standing on end in my skin shoot out arrows. Butterflies fall all around me, along with stunned spring sparrows. The frogs in the marshes don't finish their jet-propelled jumps. The water flees, legs break on the surface of the ponds come, lose their electrical footing. The miracle of walking on translucency has broken down. I've got a small, pocket-sized dosimeter. I keep it on me at all times now. I'm holding it in my hand, checking the area around here. I now control the world. For a moment, I've received the power that otherwise only birth and death stole. All clocks have stopped. The drifting away of the childish love has stopped as well. The dosimeter shudders in my hand. All you need are just a few such unique, exceptional moments. Let the blows land, let the grasses sway, the sheets of rain with me among them. The great, the interesting, the notable, the miraculous, the fairy tale, may they never fade away. May the censor's arrows never quiet down. May iodine-131 continue to hang in the air amid the rain, a freeze frame of magnetized droplets may the half-life never end. Thank you so much. Helga Landauer, Russian-born American poet and filmmaker. Море гнилая луковица перекатывается. Раненый слышит из сна, мотает, лежит головой на забинтованном и перемотанном море его суркается, проступает быстрая бездна, голубизна. Видит он в себе сон, видимость так себе, в тысячный раз уже. Вот он бежит, достигает размеров прыжка, рост, мерный звук перемотки, он же с невестой на фоне зеленой ратуши. Разная скорость, назад облака. Я, это я, многократное зарево дерева, взрывы кустов на бегу, это я, он умерла. Марля, я это, соленая мерная варева, вместо целого тела, которым была. Нырнула рыба, умер человек, и глаз тяжок вводит вниз, с изнанки и поверх, небытия протянут шов, ожог, вдоль живота роженицы и свист, на выдохе, на вдох, перылист, из тебя за жабры, вынутая вскользь, взойдет опять живым,
пролиться в Русь. A fish plunged, a man died, the needle, the tap, steering down from inside out and above, non being a seam stretched, a burn, along the bathing, birthing mother's belly, and the whistle, on the exhale, on the in, faltering, out of you, what was dragged out by the gulls in passing, will rise again, alive, will go on apart. What the Japanese man understood. It's dumb in the world, tiresome to linger around. Families are inscrutable, but it's light and airy in the produce department. Clothes separated from the body are nothing more than feelings. Suppers progressing in stages of sizzle, chickens and octopi splayed in various poses, lovers, gutted parcels, parchments and tatters. The storm pervades everything, crackling, it ripens, a hail grape at a time. The purplish limb of lightning ossifies, becoming brittle. Envy and night seem far off, but they reach here. I, a forevermore man, on the edge of the park, close to downpour, wearing tissue and bone, under a clean cell phone wrapper, wish today to appear as a guest, safely dry and light-hearted. Понимает японец. Сыр вокруг, долго быть устаешь. Непроницаемы семьи, светло в продуктовых отделах. Отдельная от человека одежда, те же очистки. Ужины в стадиях жарки, в разных позах распластаны курицы и осьминоги, любовники, распотрошенные свертки. Гроза вездесуща, потрескивая, растает она. Виноградины за виноградиной, молнии синяя ветка твердеет, становится ломкой. Зависть и ночь высоко, но сюда долетают. Я, человек не совсем, на краю лесопарка и либо, в мятом чехле целлофановом, мякоти кости, гостем сухим и веселым. Хочу оказаться сегодня. Ну, тоже хочу. Называется 31 августа. Яблок то лбы, то одни подбородки, фиолетовые мучены, позвоночники, вены капусты, гладиолусы в школу не к месту, снятся полжизни спустя. Андрей Фрицман, Russian-born American poet and essayist, editor-in-chief of Interpoezia. So some in Russian, some in English. Теперь хочу добавить от себя, что я еще живу, тебя любя. Когда звонит проклятый телефон, я знаю, это заяц, зебра, слон, а я все жду желанного звонка. А ты мне что, в книжечке на Б, может быть, на Л или на К, так много было букв в моей судьбе, вы далеко, печально. Осенняя соната. David, it exists in English. Осенняя соната.
Челси, Манчестер Юнайтед. Он на угловом диване курицы супермаркета. Картофельный салат немецкий с горчицей. Хайнекен Лайт, Челси, случайный гол с углового. Абрамович заменит тренера, он думает. Она в городе, раньше в мотеле с любовником, теперь по бутикам, тише гладь. Пора, он думает, перекрасить веранду. Овертайм, еще банка пива. Она снова не отвечает. Мобильник в машине, не забыть от давления ему. Она в бланик до закрытия, обменять туфли. Листва желтеет, изумруд под утро. Гуд пригородного состава, метро норт, в холодеющем осеннем воздухе, пропадающий на пути к дальнему острову. Навсегда. Ткань расползается, тянет, течет, чет или нечет, все там в зачет, то есть, если меченый ты или нет, лучше бы так, как пошло, но темный ответ, бездомная ножка. Наши ребята в футбол или пиво в обед, тень твоя медленно тает в пороше. Вот порожняк простучал в никуда, в роще осенней, осинной, назрела беда, нет, не беда, как обычное дело. В ночь улетает небесное тело, в тьму бессловесную, но вот послышалось речь, бормотание, шепоты нищего. Я там живу, и нечего более, пью незаметно струю алкоголя. Ты, моя милая, не сомневайся, жду там, где должен, за стенами рая. Так что поверь, там темная дверь, спит за ней странный невидимый зверь. Вместе сопим, словно знак подаем, время беру у него я взаем. Bed, bath, and beyond. Everybody knows what this is. I've been carrying beds for her through bed, bath, and beyond. From the bathroom department all the way to returns and exchanges. Then I would hail a cab and listen to the erratic folk and to her New Jersey drool gentrified by Barnard and by all-night discussion at the rights groups. Now alone and hollow, I would park myself at the Starbucks between two Bluetooth Chinese with their math books open on the same page. I would miss her skin's slight lemony whiff, her curly hair, the magenta vid seen on the cut of her Versace blouse, her eyes touched by an incidental madness and loneliness. It's her inability to take and mine to give and vice versa. The espresso turned into a sediment now, and it was time to collect myself my notes on the Starbucks napkin, my only real, not liquid commodity. It was time to step out into the darkening, damp Broadway night, get into another cab, listen to the hard, stuttering English of the Russian poet, cab driver, to the story of his fiancé still back there in Russia without a visa. I would think of us as of two empty shopping carts, left into the two opposite aisles in the bed, bath, and beyond after closing. Domestic paganism, domestic paganism. My daughter is having her Passover at the Hillel. My son enjoys Easter with his girlfriend. They are out on a rampage, egg hiding, egg hunting, and then whipping up a huge egg salad. I answer the phone, curse, sing, and make some money to buy the matzah, eggs, time, life insurance, and to impress someone way back who is not even worth it. And God turned into our cat.
lies dormant in the corner, not paying any attention, minding his own business, waiting for the next offering. There is a reception here after the reading. It lasts about 30 minutes, since an electrician and the janitorial service should be paid overtime. After the applause, we all gather and mingle around the table with Gallo Chablis, Melba crackers, and with one or two wet strawberries on the Hallmark plate like red hearts at the biology class. We listen to a 23-year-old fiction writer in light sign exit. We ask, and not hearing the answer, busy talking, we grow fibroids and nasal polyps and plan our lives for the next 20 years. As we talk, the weak spirit melts down in a plastic cup, freezing our fingertips, and by the time the room is habitable, the time is killed, and the party is over. We walk out into the empty street, and the surrounding night invites us to our real world. Moonlight, wet sand, cold magnolia leaves, calling of the freight train. Our own smell leading us back home, where nobody waits, so we can play cards with dead relatives until someone comes and turn on the light. Russian-born American poet, translator, and singer. I apologize for all the Anglophones here that the poems will be in Russian, so sorry about that, but... На встречу шли китайцы, каждый держал пластмассовую флягу. Один в оранжевой панаме, надвинутый на самые глаза, казалось, тяготился восхождением. Он воздух птичьим ртом ловил, запястья покрылись бусинами пота, подбородок уперся в грудь, дыханием свирестящим он выразил, как труден путь наверх. Другой, идущий следом, был похож скорее на тростник, чем на того, кем был на самом деле. Он двигался легко, ресницы подрагивали в такт ходьбе. Он улыбался тонкую своей каллиграфической улыбкой. Подражал, как поплавал его затылок. Ангел стоит на кровле имени рыбной ловли, в кровлю уперся лапкой понад кирпичной кладкой. В дымном цветет наклоне, как бы в пустом поклоне, крылья оплошность взмаха, злая на нем рубаха, рваная где пониже. В небе живет он ближе, быть не бывает гуще, тучи над ним снующие. Вот она, веха ветра, тесная песня пепла, в горле свистит дырявым между Петром и Павлом. Чертановская, Полупьяновская, оттаявшая лежит земля, опаслив вздох ее, скамейки шаурма, бежит собака за взлетевшим голубем. Вот жизнь, в которой я не хаживал, от Бутлерова до Чертанова, но только сердце унаваживал, подсвечивал слепым фонариком, как черен пруд, чуть не забыл его, дай лапу, обращаюсь к дереву. Оно такое узловатое, оно такое узноватое, и рванное, и смотрит демоном. Я тоже бы ходил сюда, играл бы по субботам в домино, учил детей, но это все не то, совсем другое, в общем, все равно. На улицу как в зеркало смотреть, по улице как в зеркале ходить, по щиколотку в сжиженной фольге, с веселой болячкой на губе, высматривать непрожитую здесь, обгладывать придуманную врозь. Здесь мог быть дом, а это мог быть дым над кровлею на ветре ледяном.
но ничего вокруг не находить, что тлеть могло или хотя бы стыть. Одна живая вдоль дощатых стен, отброшенная криво тень. А чья она, не надо говорить, а чья она, не надо горевать. Такие весны здесь не проворонь, по две звенящих на одну ладонь. Стихотворение «Он одна хватит ладонь». Некоторые поймут, о чем речь. Это музей водопровода, да, так он будет? Помните, да? Музей водопровода, Елабуга. Высверли ночь ствола и впусти в него ключевую воду, белый ее живот. Расскажи, как в море земной коры деревянный держится водопровод. Подыши светлей сквозь нутро ствола, посвети сюда горловой проем. Прозвенит она в свежести добела, прощебечет в щелоке воробьем. Это в люльке водичечка, баю-бай, это дробность брызг. Честь читать в таком собрании. Я зык, я зычник, я ермо ершистов ямбов надеваю на звуки, мысли, налагаю размера дань и рифм клеймо. Я ерехонской оглушаю трубой врагов, зовя их в бой, стихи штыками ставлю в строй, веселой битвы поджидая. Вообще, я здесь один, враги сказались в нете. Средь терракотовых стихов гуляет ветер. Стих — штрих случайный, набросок хворостин, но как в Гуань-инь, в их чехарде свивальной, лишь в них почин причин. Каля-маля родились стилус, перо птиц тимпалийских меч, врага каля-маля дать милость, приматы обретали речь. И с виршем, и с речью вирш вершиться смог. Пир для глаголей, вир, секир. И чтоб глаголом жег пророк, облегся стих в стихарь стихир. Как хворост стих к стиху в строфе слагается в аутодафе. Прошла зима, оттаяли фонемы, как из-под снега остов онемелый пришло порожних трав. Бензоя и бензина очумелый пьянит букет. И вскоре темы прорастают в ремы, как многоточки смотрят анемоны, от точки их твое начало время. И в море мор пианами пионы расцветают. Изжита треть. Я стал стареть помалу. Я стал мудреть, а кровь кипеть устала. Надев на жерть земную твердь, ее вращал, чтоб посмотреть на круговерть первоначал. Закинув сеть, уселась в смерть ждать клёва. Стой, дай допеть мне и созреть кулову. Готов стерпеть, что мной владеть навечно станешь, но правда ведь, прошу, ответь, ты не обманешь. С тебя у смерть хочу посметь взять слово. Дай разглядеть, лицо успеть другого. Дождь ощущаемый, дождь воплощаемый сущ. Чтобы из туч гущ капли истечь, точь в точь и течь в течь льющ. В нощи на ощь дождь ощутим, душ ищем. Небо, что листик пищи, зябнет, трепещет нищий, по статам морщин, по складкам лощин ищет, точно стебли плюща, плеща и клеща, свищет, что пищит, всех сыщет, дождь трепещет. Спасибо.